уже очень широко известный в Америке и в Европе, обладатель Гран-при 2014 года Кларк Рубинштейн. Он исполнит тост Орловского из оперетты «Летучая мышь» Йоганн Штраус. И я очень рад, что вы пришли на маскарад. И прошу вас всех, чтоб царил здесь смех. Эта ночь дана для утех. Скучать, поверьте, здесь грешно. Одно веселье быть должно. Все заботы прочь, нам должна помочь. Позабыть дела эта ночь. Слагайте забвенья, горьких сомнений, счастья продления, светлых мгновений. В этом чистом, в этом лучистом, в этом искристом золоте пью за свершение светлых мечтаний, за исполнение ваших желаний. Верьте, верьте мне, друзья, и узна чистых и нежных. Пью за первый подснежник, пью за юные ваши года, на-на-на-на-на-на. Чтобы судьба на зло, и чтобы всем всегда везло. Эту чашу и за шутку нашу, за мой позор, на сердечке пол.